Вітаю вас, друзі, телеканал Миколаїв представляє програму Стоп Кадр в студії Ані Тарашевська. Якою має бути любов, ми дізнаємось в нашій сьогоднішній програмі і поцікавимось, що передбачав Ціолковський. Він уже тоді при сказав, що сознання людства, земля має знову сказати і на навстречу божественному сознанню, божественному розуму. А в нас? допустим, таких звезд, как Солнце, да, и причем вот, ну сколько, ну там, миллион. Мы еще по своей эволюции очень маленькие, сознание человека, ну что такое 40 тысяч лет? Не просто любовь должна быть вот к ребенку, к матери, к бабушке, к дедушке, к своим, а есть любовь еще выше, то есть любовь к людям. Якщо ви, друзі, іноді замислюєтесь над таємницями всесвіту, якщо вас вабить чумацький шлях, вам буде цікаво познайомитись з нашим сьогоднішнім героєм, полковником міліції ветераном МВС Віктором Пуставоченком, який зайнявся зараз вивченням космосу і готовий поділитися з вами своїми спостереженнями. Самое основное для себя, что я хочу и, и вам, значит, сказать, как, что с первых, как бы, ну, секунд, минут и так далее прослеживается, это сказать, но ну, необратимая такая любовь вообще материальному и, и духовному. То есть есть единое нечто, значит, мы в виде называем Бога, да которое прошло. И сегодня самое, самое важное сегодня, что я уже, так сказать, рассказываю своим, сказать, близким, ну, ветеранам, друзьям и так далее, что не просто любовь должна быть вот к, к ребенку, к матери, к бабушке, к дедушке, к, значит своим, а есть любовь еще выше, то есть любовь к людям ко всему человеческому. И так, если по замыслу Господа дойдет это, значит, сознание, уровень сознания, что человечество научится любить не взагали вот только, значит, одного, двоих, там, десяток людей, а, значит, все, что окружает его люди. Если сознание каждого из нас вырастет до такого уровня любви, да, то не будет вот этих э, трагедий, которые происходят. Ну, что такое человек развивается, ну, условно где-то там 40 тысяч лет по сравнению с тем, что у нас специально, это сказать, было, ну, наблюдали за, как строилась планета Земля, да, процессе, что проходила необходимость, нужно было, чтобы была биологическая клетка. Аминокислоты. В тот период на планете Земля не было. Значит, специальная комета, это произошло, значит, сколько там миллионов лет назад, заходила и выбросили метеоритом на, на Землю, значит, аминокислоты произошло первое рождение это биологической клетки. И шел, и шел, путь, путь, путь. Ну путь да, рождения. и земля потихонечку развивалась, появились люди. Виктор Николаевич, но возвращаясь к вопросу о любви, вы говорите о том, что человек должен научиться любить не только своих близких, но и все человечество. Но я слышала другое, и вы знаете, вот я позволю себе не согласиться с вами, потому что легко любить все человечество, но очень сложно полюбить того, кто рядом с тобой. Как вы с этим? Да, я, значит, с вами в этом тоже согласен. То есть, на данном этапе эволюции, на данном человечестве, на данном этапе, да, и я сегодня, когда испытал, вот у меня здесь написано, значит, такое стихотворение «Высшая космическая награда». Я получил, вот, и сравнивал в в том возрасте, когда я была 4 почти года, и, а мне, когда был этот возраст, на моих глазах расстреливали, пытали э, как бы, ну, моих родственников, в том числе и женщин, и, и, так сказать, мужчин, и они, не, они ничего плохого не сделали. А и, кто расстреливал? И, ну, кто фашисты, кто? это 41 год, и только вступили значит, фашисты значит, в деревню, вот, и все это водило, их предали, они остались. А вам вот. сколько лет тогда было? А мне было почти 4 года, около 4. И мне детская память потом. запечатлела и дело, ужас запечатлела войны. это ужас, это страх, это все. И я же потом остался, так сказать, доживать эти годы оккупации, в каком я жил, голоде, холоде, страхе. Почему, Виктор Николаевич? Вы служили в милиции, у вас такая жесткая служба, которая не, не признает никаких да. сентиментальных отклонений вправо или, или или влево. Но служба в милиции, это само собой полковник милиции, спортсмен. И вдруг космос. Ну вот так по природе, Но ну, многие, я, я знаю не только мои земляки, а многие, значит... Земляне ну, любят наблюдать за небом, любят это история, так и это... Мне, звезды хоть, всегда вас манили. Да, всегда манили меня, звезды всегда манили. И я как бы, ну потом думаю, а когда самая яркая звезда, на каком расстоянии? И когда я начал изучать, так, елки, у нас э, млечный путь, оказывается, никто, вот я даже таким опытным, но ну, не то, что с образованием высшим, задаю, что они проходили, изучали, а сколько у нас? Допустим, таких звезд, как Солнце, да, и причем вот, ну сколько, ну там миллионов. А скажите, а как можно изучать космос без телескопа, без ну, соответствующих и... знаний? Можно, значит, изучать вот, ну сейчас развитое телевидение, но все, у вас же не литература. научный подход, у вас ну, же не совсем нет. научный Я подход. Я изучил вот у меня таких десяток книг только одного тихоплана, да. Тем более он там описывает, ну, всю историю, вот как э -э, эволюция развития разума, да? сознания, вот и шла, и шла, и шла. И в частности, вот Селковский, э -э -э, я и раньше что он как бы ему что под диктоку э -э, значит, космос, космический разум, давал подсказки. Он даже читал как бы на небе там некоторые литеры и так далее, их разводил. Но смысл его такой был, что он сказал, что сегодня у нас вот планета Земля, да, и у нас есть в этом, что живое вещество Земли, где живет биологическое, так сказать, живые, начиная от маленьких молекул и, и кончая, так сказать, человеком, да, это вместе с территорией Земли глубина, вода и воздух где-то 32 километра. Но он уже тогда предсказал, что... Сознание человечества, Земля, должно, так сказать, идти навстречу божественному сознанию, божественному разуму. То есть приближаться так, как Бог и мыслил и хотел, но если бы у высшего, так сказать, нашего Бога была только одна Земля, а мы думаем все таких, если я вот показываю вот здесь на снимке, да, сколько у нас только... То да. есть вы верите в то, что в необъятном космосе есть еще планеты, да. населенные жизнью, населенные вот был большой взрыв, людьми. Да? А вот показано, это наши уже сегодняшние ученые показали, сколько галактик здесь, таких, как наша галактика, 200 миллиардов, а здесь их, так сказать, миллионы еще таких галактик. То есть, по Богу. Надо же везде так сказать, участие принимать и его сознание, его разум. То есть мы еще по своей эволюции очень маленькие сознание человека. Ну что такое 40 тысяч лет? Вот человек как бы стал от ну, самого древнего, да, и, и сегодняшнего очень небольшой прошел период времени. Дело в том, что наш герой не только полковник милиции и не только человек, который изучает космос, это еще и поэт и мы с удовольствием послушаем ваше стихотворение. Будьте добры, Виктор Николаевич. Если... Прочтите нам, пожалуйста. Вы мы не можете сидя, да? Конечно. Вот одно из стихотворений называется «Я умоляю небо». Так как я любил. Еще не встало солнце, а жизнь земная вся бурлит. Родная мать всего живого, любимая и вечная природа, так ежедневно трудится для нас земля, для всех живых. Какая красота вокруг, все это вам, родные, Живите долго, радуйтесь, творите и трепетно любите. Мой милый, славный, древний край, просторы, горы и равнины. За сотни трудно прожитых веков ты сотворил немало чуда. Но ярче всех других чудес красивые душой и телом люди. Как я горжусь делами предков. Прошли века, а красота невест родного края сверкает блеском бриллиантов еще сильнее. Любимая страна, подарок Бога. Жемчужины сверкают в центре всей Европы. Но почему же тогда мучительно и долго страдает мой народ? И вот стою я молча на берегу высоком родного южного лимана и тихо слезы лью. Да, я в захлеб рыдаю, я обращаюсь к небу, прошу, прошу, я очень-очень, небо, небо ясное, любимое, родное, открой досрочно тайну всем украинским олигархам власти, что старики и дети всей планеты, и Украины в том числе. И самое святое, что существует на Земле. Друзья мои, из уст полковника милиции, казалось бы, такого мужественного и может быть даже в какой-то мере и сухого человека и звучат такие слова. Слова, написанные сердцем. И я думаю, что люди должны прислушаться к этим словам, Виктор Николаевич. Спасибо. Потому что, ну а иначе как же жить тогда? Огромный космос, далекие звезды, он такой холодный и неизведанный. А мы живем здесь, на Земле, Виктор Николаевич, мне кажется, что исходя из вашего опыта и милицейского, и из вашего жизненного опыта, и из того, с чем вы столкнулись в последнее время, вы наверняка вывели какую-то формулу, которая поможет нам, которые живут сегодня, и тем, которые... Не всегда делают хорошие дела. Ну чтобы встать, чтобы делать хорошие дела. Что для этого нужно в первую очередь? Ну для этого в первую очередь нужно почувствовать, так сказать, что жизнь на этом не, не заканчивается. Мы знаем из ну, нашей религиозной и практики и все остальное, что человек состоит из кроме физического тела, так, есть еще как минимум три тела. Самый простой, обыкновенный человек еще состоит из трех тел. Это тело эфирное, которое покрывает когда нас все полностью вот, все этого дела. А потом мы говорим, значит, тело душа, которое так и тоже, значит, которые, видите, покидает душа, вот как уже все зафиксировано и наука и так далее. Если эфирное тело уходит на девятые сутки после физического смерти физической, да, и прощается с телом, уходит, так сказать, ну тоже другие загадки и так далее. А душа и, значит, вся эта вот наша, так сказать, самая главная что, как говорится, это будущее в жизни, да, уходит на сороковые сутки. И не исчезает это все. Поэтому что нужно, так сказать, поскольку чувствовать, понимать, что физическая жизнь – это только как бы один из этапов жизни, да, а есть и стремление к вечной жизни, это если человек себя построит духовно сильным и будет, так сказать, ну, природу любить, не только вот друг друга, мы человеки любить а окружает нас еще живой мир, и растения, и животные, и все. Как относиться так к этому? Значит, поэтому высшее сознание, значит, наше космическое, как мы говорим, наш единый, так сказать, ну, Бог, ну, по-разному, значит, в разных религиях его называют, так сказать, но оно существует и есть. И я хотел бы очень, значит, вот, если вы разрешите, вот, зачитать, значит, к своим землякам. Вот, это именно совет, друзья мои, как жить, не тужить и достойно идти по жизни. Будьте добры, Виктор Николаевич. Дорогие мои земляки, уважаемые, любимые, близкие, элитные, нерядовые мои земляки, наступил такой период в моей жизни, когда я созрел, чтобы свои мысли озвучить. Да-да, вы не рядовые, миллионы, миллионы земляков. Мой разум, мое сознание, мой сверх их и десятки лет знакомства дают право сказать вам об этом. Я вас очень люблю, я вас дуже шаную. А что можно пожелать тем, кого ты любишь и уважаешь? Любите окружающий мир, вас, любите мать природу, любите неповторимую, красивейшую обитаемую планету своей, свой город, свою улицу, своих родных и близких. Чаще посылайте светлые и прекрасные мысли своим родным и близким, все, кто дорог вам. Радуйтесь жизни и умейте дарить радость всем, всем, кто рядом с вами. Вот это я хотел бы всем, потому что я когда встречаю своих, так сказать, бывает уже, ну, они моложе, я и не помню, не знаю, я мог бы приводить очень много примеров, но у меня как бы одержимость такая к своим, всем, кто был. Как я прожил, у меня было, ну, четыре руководителя, серьезных таких, надо мной были, да, это начиная от генерала Дзюбы, который вот это, значит, я о нем уже говорил, генерал Лагда. Очень долгие годы я работал с генералом Ключниками, долгие-долгие. Потом генерал значит, наш Шапирка. И вдруг я познакомился уже, когда э, вот, с министром э, МВД СССР, то есть Украины, да, Василишин. Он и сейчас у меня, и телефон, мы созваниваемся и так далее. Я никогда не, не забуду, когда я его, ну, раньше таких у меня не было, когда он уже не первый как бы месяц, когда он не стал министром и ушел э, после выборов, когда президент Корчук проиграл и стал Кучмой президентом, и министр сам добровольно написал рапорт. Мы с ним встретились, я еще работал, сотрудничал, все, в отпуске как бы, да. в красивейшем месте, это жемчужина Украины, называется Украинская Швейцария, где... мы с ним вечером, когда пообщались, там очень состав был человек 6, не больше. На следующий день он сам уже, ну, он жил в одном там люксе, я жил в одном местном номере. Потом, когда он зашел и сказал, Виктор, собирайся, так сказать, ровно, мы ну, познакомились, мы несколько часов прошло, да, и с тех времен мы вот подружили. Он меня, за что он меня признал, я не знаю, хотя он уже был как бы не, не глава, ничего. И все эти таких людей рядом со мной, Поэтому я не знаю, как эта судьба моя такая везучая, что рядом такие светила и ко мне вот так относились. Вы просто светлый человек и притягиваете светлых людей. А если вдруг темный человек, вы можете эм, наставить а... его, чтобы он посветлел? Да. Значит, что я вам скажу? Я и сейчас вот, если Своим землякам скажу, бывало и неоднократно, и я в жизни перенес значит, инфаркт, и я как бы взрываюсь. Когда я его чувствую, что он делает ну, какой-то гадость, что-то значит творить не то, а он ну, человек не из бедных, а состоятельный, и финансовый, и все остальное. и Думаешь, что ж ты творишь? Ну, это дело. Да, его перевоспитать невозможно, значит, вот так просто. То есть если а, человек плохой, его пере... изначально хоть... заложено в нем Да, злой, очень, его очень непросто, невозможно. очень сложно, так сказать, это все дело. Среди нас есть как бы ну, негативы, негативы, негативы. Но если такой негатив стоит у руля, у власти, и все мы как бы идем и мирно, вот, миллионы голосуем. Что, вот, Значит, так и так. Ну, примеры я приводил. История показывает, начинает, так сказать, я не, не хочу, ну нас покоряли, и, значит, начиная от Чингис Хана и так далее, когда все остальное. И должны люди научиться, кому доверяем мы свою судьбу и так далее. Дай Бог, вот сегодня события такие, так сказать, я знаю, что мои бедная жена плачет, и сколько людей и так говорят страдают и переживают. Поэтому я и сегодня наблюдал и смотрю сейчас и за нашими президентами, и за кабинетами, министрами, и за Верховной Радой. Да? Все делается для того. Ну как нас, украинцев, чтобы мы, брат брат так сказать, полюбили, не, не убивали, а тем более страдают дети, ни в чем не женщины беззащитные и так далее. Вот весь смысл. Поэтому убеждать, конечно, нужно пока еще очень жесткие таким людям правила, законы, по-другому, значит, не получается. Что если человек только идет на отрицательное, так сказать, у него заложено, и не хочет, так сказать, чувствовать, что природа это не воспринимает, ну, этап эволюции, я думаю, все-таки научит. И хотелось бы, чтобы украинцы, ну, по сравнению с другими, у нас уже сегодня есть много таких. Я когда примеры привожу, и у нас очень много как бы, знакомых, вот живут в Канаде, да? живут там в северных странах, в тех, тех где канадцы, ж, там же не, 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 одна национальность, а несколько национальностей, но нашли, сели за стол какой-то, собрали какие-то правила, какие-то законы. Говорят, будем придерживаться, будем. И когда приезжают, ну, те, что побывали там в гостях и все, вот рассказывают. И самые хвалят, что их жесткие. Если там водитель там чуть-чуть не так, все там такие штрафы. И никто ж не возмущается, ни, никого всего. Вот. Научились. И хотелось бы, чтобы мы. И мне вот приятно, радостно, значит, когда я встречаюсь со своими земляками, а их очень много, которые меня радуют. Вот. Ну, в частности, и были, конечно, и в жизни вот, обиды, которые хотелось бы их не вспоминать. А сосредоточиться, я знаю, что как учат, так сказать, ну, вот это все наши древние и религии, слова не исчезают. Человеческая жизнь, насколько ну, загадочно и разнообразно, это чудо из всех чудес. И ее нужно правильно, как бы, да, вот, э, пройти в этом, значит, ну то, что мы называем физической жизнью. Да? И так что оставить ну, хорошие воспоминания. Когда вот у нас была такая ситуация, когда это еще Советский Союз, и Виктор Николаевич, молодой, вы можете представить, я еще как бы поехали, а соревнования были, что да, ну мы по своим территориям, там по все остальное. И Советский Союз. Я привожу с Москвы Красное Знамя. Завоевал первое место наша область, Динамо. И когда полный, значит, дворец, культуры, все средства, сотрудники, ну я когда доложил, все остальное ты принесешь и покажешь. И, и когда, значит, ну там солдаты военные заносят, как этот мол, молодой еще. И почему я так и в дальнейшем, так сказать, и продолжал работать, ну, наверное, по наследству передавали они, и все остальное мне везло. Везло, и у меня очень много известных спортсменов, и в то время я уже был... Ну вот я рассказывал, и еще раз хочу своим землякам сказать, когда у нас... Ну, вот Инга Бабакова, да, стала она тогда в обществе «Динамо», и ей нужно было присвоить... А у нас выдающиеся спортсмены, они были в штатных командах, им присваивали офицерское звание. Порядок был такой, что я должен был направить офицерское, ну, все это вот дело, документы. И в Киеве уже министерство там все просваивали, проходила целая процедура. И когда тогда был генерал Шапирко Петро Михайлович, а я ему докладывал, ну, всегда обстановку, у нас же, ну, жизнь всегда была не только вот, а нужно было и финансы, нужно были квартиры, и сотрудниками, все это. Ну, вопрос, как жизнь и жизнь, да. И постоянно я вспоминаю только вот те далекие времена, когда вот у меня только, в частности, фехтовальщики получили, сколько одни только тренеры, спортсмены, жилье, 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 и рядовые просто сотрудники получали жилье. Вы всегда Тем, устраивали жизнь тех, кто рядом с вами? Тем только, да. Ну вот, и такая, значит, ситуация. Когда я ему доложил, он говорит, Виктор Николаевич, я говорю, да я еду сейчас у нас в республиканское совещание в Харькове, и должен докладывать. И только она вернулась, она уже была чемпионкой мира. Он дает команду, вызывает своих кадровиков, все остальное. Ну, все, не нарушая никаких процедур, там все, на нее личное дело, все. Ее, прежде чем еду, уже присвоили звание лейтенанта милиции. И когда идет совещание у нас республиканское, можете представить совпадение. Она только-только стала, значит, выиграла, значит, чемпионка мира. Я побежал рано утром, а тут недалеко у нас от совещания, от центра был центральный рынок, и уже газеты первые появились. И она с таким вот красивым, так сказать, вот цветное ее фото, и когда она прыгает, и написано, что стала чемпионкой. Я скупил все, какие были экземпляры, там прихожу, сижу тихонько на совещании, доходит очередь, Открыли, а в президиуме сидит ну, все руководство Харківської области, начиная там, как мы говорим, ну тогда еще губернатора, значит, начальник КГБ, начальник обласної милиции, прокуратуры, все, так сказать. И поднимает меня, говорит, ну, наш руководитель, Корш Виктор Петрович, он потом стал знаменитым и был депутатом, и все остальное работал, долго руководил, уже потом он в республике, значит, очень долго работал. Да? Виктор Петрович говорит, Виктор Николаевич, ну, я встаю, слушаю, разрешите вас поздравить, значит, с чемпионкой, все остальное все зал аплодирует, знаете, это все, спасибо, спасибо. Но я вам хочу сделать замечание. А что ж вы до сих пор не направили материалы на просвоение ей в штатную команду офицерского зала? А я достаю, значит, копию приказа, говорю, разрешите доложить вам. Это был уникальный случай, что местные руководители присвоили на месте, значит, вот так. Я вам она уже лейтенант, вот вам, значит, копия. И зал опять аплодирует. І он говорить, ну хорошо, спасибо, спасибо. От, значить, так ми вважали, е, так сказати, з достоинством своїх видаючих спортсменов. Сьогодні, друзі, своїми спогадами і спостереженнями з вами ділився полковник міліції ветеран МВС Віктор Пустовойченко. Щодень завтрашній нам готує, почуємо зараз. Я. Ані Тарашевська, прощаюсь з вами. На все добре. 13 березня Василія Плаксивця Вважається, що в цей день весна повністю забирає свої права. 14 березня Євдокії. Євдоха Плющиха. За старим стилем, це перший день весни. Гарний день на хороший врожай огірків. Яка Євдоха, таке літо! Прийшла Євдоха селянові Надія. 15 березня Феодота, якщо вітряно і холодно, то довга не з'являтиметься трава. А тому й казали, Федотка шмати ваші не мати.